Рубрика «Накормите котика рыбами». Из прошлой части котик получает 50 700 рыбов. Из-за этих рыбов котик купил себе чердак, чтобы смотреть на звезды. Котик уже не спит от того, что ему интересно, сколько рыбов вы ему дадите в следующий раз. Вы самые-самые лучшие. От вас зависит, сколько рыбов получит котик в следующей части.